Привет, привет, мои хорошие, добро пожаловать ко мне на канал. Меня зовут Татьяна, мы на Ленорман. Сегодня посмотрим, кто там к вам стучит, гремит. Давайте глянем. Так, подумайте про себя, что там к вам стучит, гремит. Благодарю вас за обратную связь. Кому-то тут мужчина стучит, гремит. Сейчас посмотрим. Так, что стучит? Какая-то радость, успокоение, какая-то гармония. Знаете, и на моей улице будет праздник. Вот такое вот состояние. Гремит. Что гремит для вас? Мужчина? Такое, знаете как? У кого-то это будет как мужчина, у кого-то это будет как какая-то стабильность, опора, может быть, друг хороший придет к вам. Либо это как мужчина, как поддержка, то, о чем ты так, возможно, выпрашивала у Вселенной, потому что здесь у кого-то будет женщина, да, вот у меня такое ощущение, вот сейчас мужчина смотрит какой-то, и вот у него попадались как неверные женщины, то вот здесь верность, здесь идет мужчина верный, заботливый, так же самое и мужчине идет женщина. Стучит, гремит, дверь откроет, что вам дверь откроет? А тут говорят, что будь аккуратен. Есть люди возле вас, которые могут нашептывать какую-то фигню, говорить, где-то не хотеть твоему счастью, да, вот как будто есть в твоем окружении кто-то, кто юлит, кто хитрит, кто не хотел бы, чтобы ты была счастливая или счастлив. Успокоит. Кто вас успокоит? Вас успокоит, знаете, какие-то новости вы получите. Возможно, даже не очень хорошие, но они почему-то вас успокоят. Здесь как... Мне прямо интересно доложить Таро. Что здесь такое может быть, что... Потому что лиса – это хитрость. Возможно, вы что-то хитростью чего-то добьетесь. Своего успеха. Знаете, вас может успокоить то, что вы извернетесь из какой-то ситуации, от кого-то извернетесь, и это будет в вашу пользу. И это, знаете, как вы успокоитесь, что я смогла победить, да, вот таких вот каких-то нехороших людей. Вы знаете, кто это, вы знаете, кто тут недоброжелатель возле вас и кто желает вам... Ну, чтобы вы не были счастливы почему-то, к сожалению. Интересно. Стучит, гремит. Что стучит, гремит, дверь откроет, успокоит, к сердцу прижмет. А здесь, видите, все связано с дорогами. Здесь как... Тут намекают на то, что ты успокоишься тогда, когда, да, вот будет вот это ощущение любви, спокойствия, обнимашек, когда сделаешь правильный выбор, когда выйдешь из лабиринта, когда перестанешь слушать ненужных людей. И как... поймешь, где твой путь. У кого-то здесь, вы тут мне подсказали сейчас, да, что вы тут кто-то себя обретет, свою уверенность и силу, благодаря тому, что вы уйдете от каких-то нехороших людей. И здесь вот как раз раскроется ваш потенциал. Придет ваша сила и ваша уверенность, ваша внутренняя вот это вот, тут кто-то пойдет развиваться, себя развивать. И говорят, вот, возможно, сейчас вас еще вводят по лабиринту, да, и как бы типа, вроде бы в какой-то момент вы хотите что-то делать, потом тормозите, потом опять хотите, и вас вот так вот вводят. Но мне четко показывают 15-го. Поймите, вот у меня даже есть некоторые люди, там, клиенты, да, которые хотят идти обучаться, потом что-то случается, не хотят. Это проверки. Если вы
когда ты идешь обучаться как, ну, Таро, чему-то другому, да, ты обретаешь силу. Потихонечку тебе будут давать силу. И если ты на каком-то маленьком этапе можешь вот так вот сдаться, да, то высшие силы проверяют, справишься ли ты потом вообще. Поэтому вот то, что там дают какие-то, кто-то человек заболел, у кого-то какие-то проблемы, и он начинает отходить от этой темы, это проверки на вашу стойкость, на то, как вы хотите изменить свою жизнь, на то, как вы хотите и слышите себя. Так, к сердцу прижмет. Что у вас тут прижмет к сердцу? Вот, открытие себя. Здесь вы, знаете, либо по поводу чего-то вы узнаете, да, как ключ найдете, либо как душу свою откроете. И вашей душе станет легче, да, вот ваше сердце, которое внутри, оно начнет расцветать. Вы как ключ к самой себе найдете, к самому себе, ключ к познанию. У кого-то здесь будет вторая половинка, а у кого-то здесь познание себя. И вот этот лабиринт, что вам нужно выйти и все-таки заниматься собой, своим развитием. Я вас всех обняла, всем желаю, кому-то желаю и того, и того. Пожалуйста, пусть будет. Пишите, кого вы тут принимаете, свое развитие, мужчину, либо все вместе. Плюшечек вам от Вселенной обняла. Пока-пока.